Здравствуйте, мои дорогие! Давно я вам не являлась, и вот являюсь сейчас. После долгих затяжных дождей, наконец дожди нас отпустили. И теперь мы развлекаемся еще новым явлением. Каждый год у нас одно и то же. Вот в это время бывают сильные бури. Море чуть-чуть поднимается, море волнуется. Но все равно красиво. Море — это море. Вот. Жизнь продолжается, тем не менее. Пока вот я вам собиралась снимать, тут целая толпа туристов сели в автобусы, уехали. Вот. Это, конечно, не те туристы, которые живут по целым дням и ходят на пляж, и, соответственно, конечно, и доход приносят. Это больше уже доход отелей. Ну, хотя бы у людей есть работа. Это уже хорошо, я считаю. Вот. Народ ходит. Но это все не наши, не местные, видите. Вот. Что вам еще рассказать? Дела продвигаются. Мы как бы живы-здоровы. Чего и вам желаем. Я желаю вам всем обязательно удачи, и чтобы все у вас сбывалось, и все у вас становилось на место. А я надеюсь, что планы мои тоже скоро сбудутся, что все встанет у нас на место, и мы сможем, наверное, даже с кем-то и видеться, потому что наконец будет некуда людей пригласить. Этот дом можно будет показать. Вот как-то так. За сим я с вами прощаюсь и вам желаю всего-всего-всего хорошего.